В этом году, 6 июня, финансовой полиции исполнится 20 лет. К такому событию готовится особенно. Спортивные состязания будут проходить по всему Казахстану. Соревнования собрали спортсменов из Восточно-Казахстанской, Павлодарской, Кустанайской и Североказахстанской областей. Принимает участие порядка 40 человек, то есть 4 команды. Прошли состязания по мини-футболу. Это было в Павлодарской области. Также будет проводиться рукопашный бой в усть на котором тоже будет принято участие нашими сотрудниками. Марат Мадиев в таких соревнованиях участвует уже не первый раз. В прошлом году его команда из Восточно-Казахстанской области стала чемпионом по волейболу. В этом году тоже хотим выиграть сегодняшние соревнования. Пусть победит сильнейший. Всем желаю удачи в этих соревнованиях. По итогам соревнований лучших наградят ценными подарками, кубками и медалями. Дарит Метриенко Тухтаргалым дуо «Атмосферов» аккорд.